Всем привет! Сегодня я хотела показать вам, как я своими руками сделала декоративный камин и также переделала старые стулья и табурет. В нашем деревенском доме я нашла два вот таких старых страшненьких стула и решила их преобразить. Первым делом я открутила у стульев сиденье и постаралась их как можно лучше зашкурить. Хотя, как видно на фотографии, зашкурила я их все-таки не идеально. После этого я протерла их white спиритом, чтобы обезжирить и обеспылить после шкурки. Чтобы стулья не шатались, все места соединений я скрепила шурупами. Затем стулья я покрасила белой акриловой краской. У меня получилось, наверное, слоев 5, потому что, так как я плохо зашкурила, постоянно проступала желтизна. Сиденье я переобтянула такой серенькой тканью, подходящей под цвет к нашей кухне. Это ткань от штор. Вот так это выглядело с обратной стороны. Ткань я крепила на строительный степлер. Ну и вот что в итоге получилось. Вот такое преображение стульев. Теперь они уже больше не страшные старые, а чистенькие и беленькие. Следующая жертва для моих переделок – это вот эта табуретка. Выглядит она, конечно, ужасно, так как ей вообще уже 1000 лет не пользовались, она у нас где-то во дворе валялась. Сиденье у табурета совсем пришло в негодность, так что с ним нам все-таки пришлось попрощаться. Из фанеры, которая, кстати, осталась от какой-то старой кровати, мы вырезали вот такой кусочек. Дальше новое сиденье привернули к стареньким ножкам. Все ножки укрепили саморезами, чтобы ничего не шаталось. И саму табуретку я тоже зашкурила. Тоже, как видно, не идеально, так как шлифмашинки у меня нет, и я работала обычной шкуркой. Все шляпки шурупов и также какие-то большие неровности я замазала вот такой шпаклевкой по дереву. Фактура. Ножки табуретки я тоже покрасила белой акриловой краской и тоже в несколько слоев. Пока краска сохла, я порылась дома и нашла вот такие старые советские пуговицы. Сейчас увидите, зачем они мне нужны. На каждую пуговицу я положила маленький кусочек синтепона, а сверху кусочек ткани. И затем вот так стянула по кругу все ниткой. Получилось вот такое подобие мебельных пуговиц. Затем на сиденье табурета я по диагонали прочертила в каждую сторону по 3 линии. В месте пересечения каждой линии просверлила отверстие. Получилось всего 5 отверстий. Из поролона я вырезала 2 кусочка по размеру моего сиденья. 2 кусочка сделала, чтобы было помягче. И также перенесла все отверстия на поролон. С помощью маникюрных ножниц отверстие в поролоне я сделала побольше. Вырезала из синтепона кусочек, чуть больше по размеру, чем размер поролона, чтобы он смог прикрыть и бока поролона. Затем сверху я наложила ткань и прошила все это пуговицами, которые я переделывала. Получилось вот такое подобие каретной стяжки. Кстати, ткань, как можно заметить, это были остатки от штор, которые висят в комнате. Такой табурет у меня получился. По цвету он теперь отлично сочетается со всем, что есть в моей комнате, так как у меня почти все бирюзовое. Я очень довольна. И теперь перейдем к камину. Камин – это была всегда моя мечта. Особенно перед Новым годом мне безумно захотелось камин, чтобы можно было его красиво украсить. Я посмотрела кучу видео в интернете и сначала решила сделать его из картона. У меня была такая старая коробка от телевизора, и я решила с помощью клея и картона вот такой каминчик соорудить. Но сразу скажу, эта затея у меня не вышла, мне абсолютно не нравилось, что у меня получается. Клей плохо держал картон, никак у меня не получалось его нормально, крепко сделать. И, в общем, решила я не мучиться и сделать камин такой подобротней, сделать его из фанеры. И это, кстати, реально оказалось легче, быстрее. Вообще, это оказалось очень легко. Единственное, что я не сфотографировала, какой сделала каркас. Каркас самый элементарный, просто обычный, из брусочков. Брусочки от ремонта у меня оставались 50 на 50, кажется.
Причем вся фанера у нас разная, так как это остатки от ремонта. Перед обили обычной фанерой, там, кажется, она 12 миллиметров была, а может 9. Вот. Бока это OSB листы, которые остались от пола. Вот. Верхушка это, по-моему, вообще остатки от кровати старой. И поставили мы это на постамент из пеноплекса. Просто лист пеноплекса. Он вообще очень дешевый на стройрынке был. Все держится на нем. Также на стройрынке я купила 2 молдинга потолочных. Один такой потолще, другой совсем тонюсенький. Стоили вообще они там тоже очень дешево, что-то там рублей, один, наверное, 20, другой 30. Вот, я их нарезала и вот так вот оклеила. Кстати, верхушку камина специально сделали вот как бы выступающий, чтобы можно было к ней подклеить такой молдинг. Так камин более классическим, что ли, выглядит. Шпатлевкой по дереву замазала все шляпки саморезов и также вот щели. С верхушкой камина я решила сильно не заморачиваться и просто оклеила ее вот такой самоклеющейся пленкой. Такие, ну, как они, обои, самоклеющаяся пленка. Вот она под мрамор и с цветовой палитрой моей кухни отлично сочетается. У нас на кухне одна стена выложена вот таким декоративным гипсовым кирпичом беленьким. И после ремонта у меня оставалась еще коробка или чуть побольше коробки вот такого декоративного кирпича. Вот. И камин я решила обклеить им. Как раз и смотрится более натурально, и сочетается со стеной на кухне. Вот так выглядел обклеенный декоративным кирпичом камин. А внутри, кстати, я не стала ничем обклеивать, решила просто покрасить. Покрасила камин я той же краской, которой красила табуреты и стулья. Она акриловая, но она влагостойкая, вот, фасадная, подходит для наружных работ, поэтому она достаточно прочная, и ее можно мыть. Постамент из пеноплекса я сделала сереньким. В акриловую краску, которой красила камин, я добавила немного вот такого черного колера. Внутрь камина на постамент я поставила настоящие дрова, сложила их вот такой вот горкой, и сверху положила гирлянду из фикс-прайса. По-моему, прикольно получилось. Ну и вот моя мечта сбылась, у меня появился вот такой декоративный камин. На Новый год я его украсила вот таким образом, такую елочную гирлянду положила, тоже фонарики добавила, различные шарики, свечи, и, по-моему, это очень добавляет уюта в доме. Ну а вот так камин смотрится уже не в новогоднее время, а в обычной жизни, так скажем. Эта фотография летом сделана. Вот, цветочки в вазочке и такой подсвечник декоративный, это домик. Вот. Надеюсь, такое видео вам понравилось, и вы для себя какие-нибудь идеи почерпнули. Всем пока!